Маяки. Река забвения, сотлени, плоть живая. О, Рубенс, страстная подушка бренных нег, где кровь, биясь, бежит, бессменно приливая, как воздух, как в морях морей подводных бег. О, Винчи, зеркало, в чем омуте бездонном, мерцают ангелы улыбчиво, нежны, лучом безгласных тайн, в затворе огражденном зубцами горных льдов и сумрачной сосны, больница скорбная, исполненная стоном, распятие на стене страдальческой тюрьмы. Рембрандт! Там молится на гноище зловонном во мгле, пронизанной косым лучом зимы. О, Анжела! Предел, где в сумерках смесились Гераклы и Христы, там облик гробовой стряхая, сон мытел, подъемлются, вонзились перстами цепкими в раздранный саван свой бойцов кулачных злость, сатира позыв дикий, ты, знавший красоту в их зверском мятеже, о сердце гордое, больной и бледноликий, царь каторги, скотства и похоти, пеже, вато, вихры легких душ в забвении карнавальном, блуждающих, горя, как мотыльковый рой, зал свежесть светлая, блеск люстр в кружении бальном, мир, околдованный порхающей игрой, на гнусном шабаше то люди или духи варят исторгнутых из матери детей, твой Гойя, тот кошмар, те с зеркалом старухи, те сборы девочек нагих на бал чертей, вот крови озера, его взлюбили бесы, к нему склонила ель, зеленый сон ресниц. Дела круа, мрачные небесные завесы, от гула меди в них не отзвучал фрейшиц. Весь сей экстаз молитв, хваленный и веселий, проклятий, ропота, богохулий, слез, жив эхом в тысячи глубоких подземелий, он сердцу смертного божественный наркоз, тысячекратный зов. На сменах повторений сигнал, рассыпанный из тысячи рожков на тысячу твердынь, маяк воспламенелый, испущий темный клич потерянных ловцов. Поистине, Господь, вот за твои создания порука вечная от царственных людей, сии горящие немолчные рыдания веков, дробящихся у вечности твоей.